Нет, ебать, на нахуй. Ну все, ну. Так, кому хотел Тарасу? Ох, них. Сука! I'm coming to Moscow in 2 days. Я буду в Москве через 2 дня. Да, вы мне позвоните через 2 дня, потому что я вот сейчас тоже в другой стране нахожусь. И думаю, что мы с вами можем поговорить. Хотя, честно скажу сразу, что вот веб-сайты, вот меня в принципе пока не интересуют. Но, если это касается каких-то реальных, скажем так, интересных предложений и материальной выгоды, то мы можем об этом поговорить. У вас есть сегодня свой фан-клуб? Блять, ёб вашу мать. Все снова, наверное, блядь. Ёб вашу мать. О, меня будет страховать. Ах, молодца.
нахрен. Вот и дай в глаз, блин. Ты в какую сторону ты поехала, идиотка? Пиздец. Вот он. Смотри, ебать. Бабу, блядь, вылетел нахуй.